Які піднято води, які реалізовано води, О, і які використано споживачем. Я хочу сказати, я готувалася до зустрічі з вами і буквально перед засіданням я поспілкувалася з мером міста Вознесенська. Він вчора був на засіданні цієї ж комісії. Тому я розповідь. хочу сказати одне, що на сьогоднішній день у місті Вознесенськ. Вода складає 5,57, вони платять разом з тим, коли ми підняли ціни. У нас 4,90 Штоки Кан... каналізації у місті Вознесенську складає 7,96 і того 13,53. Ми платимо 10,64. Коли будуть введені нові тарифи, невідомо. Збільшення тарифів у два рази, що по місту Пермаську, що по місту Вознесенську, точно так же, як і в Міні, повідомили йому. Чем меньше низко, тем дорожче вода. Я вас уверяю. В городе принимаю все цикали, которые от нас выходят, идут прямо в речь. Это есть в интернете, это есть по телевидению. Я этому уже посвятил месяц жизни, чтобы снять это с Поэтому я никому ничего не собираюсь доказывать. Вы просто посмотрите, что происходит. Все фекалии текут в реку. При этом ничего не очищается. Очищается ничего не может. Оставьте Потому что вы, занялись, вылили в унитаз. Это первый вопрос. Второй вопрос. Это вы видели, как на плане, на примере воды вам забили в голову цифры и ничего конкретного, с себя сняли ответственность. Так вот, я вам заявляю, госпожа Людмила Григорьевна Громашко и люди, которые сидят сейчас в президиуме, они были выбраны нами, ну и назначены некоторые, для того, чтобы вести наше предприятие в город Первомайск. Тут много представителей бюджетной сферы. Понятно, что вы не будете против нее что-то говорить, потому что вы часть этой системы. И если вы сейчас что-то скажете, вы останетесь без зарплаты. Вот я продолжаю. Так вот, эти, эти люди, эти люди, которые сейчас прикидывают, они вас прикидывают -то цифрами. Только что ну, Людмила Григорьевна час выступала с цифрами. Кто-то из вас что-то понял? Нет. Так вот, вместо того, чтобы управлять нашим городом, честно, эта команда сидит и придумывает цифры, как рассказать вам все красиво, куда делись деньги. Фактически, каждый из вас, а жители Первомайска, и знает, что это все вранье, да. и ничего не сделано. Нет. Ви хочете, я надай мав що ви хочете сказати, по паспорту. А що він може сказати? Він це сам зазнав. Я слідкую за, за рівнем займання. Скільки? А? а скільки пройшло? Василь, а а Давай, дайте си... відповідь Сергію Васильовичу. Це цікавіше, чим перепала, кажеш. А, я вблагодарююся за ось цю піар-компанію. Та яка піар-компанія? Дивись, я їм Я хочу вам сказати тільки одне. Якщо тут сумніваються даних, які віддають Романський водоканал в, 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 в Нацкомісію, я вас всіх приглашаю. Желаю, Завтра наші представники їдуть на засідання на Національної комісії где будут рассмотрены э, нелицензионные виды деятельности, то есть это другие виды, которые мы предоставляем населению. Это чтобы вы знали. То, как вот Акинал отчитывается перед нацкомиссией, я вам хочу сказать. Мы приняли человека на работу. Мы отправили три экземпляра приказов по принятии на работу. Мы уволили человека с работы, три экземпляра приказа отправили с этим действием. Сняли клумбу у вас в квартире, три экземпляра а в или пломбировке выходят на скамейку. Ну, я не знаю, насколько вы информированы, но судя по этой предыдущей речи, я понимаю, что человек информирован на уровне водопроводного крана. Я вас всех приглашаю желающих посетить предприятия и все поймут, что на каждом водозаборе, на первом и на втором подъеме стоят приборы учета, без которых нам не утверждают ни одну цифру. Они четко показывают, сколько воды мы забрали из реки, сколько мы подали сеть. И я вам хочу сказать, что Национальная комиссия далеко от того мнения, какого придерживается, допустим, водоканал. Я имею в виду, что Национальная комиссия считает... Вот если они не убедились, что у нас должно быть 10 свистерей, а они посчитали, что должно быть 5. то их 3 считается на 5. И считается на фактические затраты, которые были в прошлом году, в 2013. Ну, я задал вопрос предыдущему ну, оратору. Сергей Васильевич, я просто задам вопрос. Я хочу просто констатировать факт что в тарифе, на который вот сейчас считают, мы подали данные, когда еще горючее в прошлом году было самое дорогое 10 гривен. Сегодня оно 16. Я вообще не понимаю ваших возмущений, уважаемые коллеги, жители города. Я не понимаю, почему Я не понимаю, почему вы не блокируете первомасты управление газового хозяйства. Почему вы не блокируете э, Поч... Я вам хочу одну, Если вы хотите посчитать воды, тогда не, не мучайтесь. Вы возьмите калькулятор в руку и посчитайте, сколько стоит литр воды. Вы покупаете бутылку моршинской за 7. Да что ты херню боришь? Там чистая вода, а ты болото надоело. Вы покупаете просто очищенные за 60 копье. Один литр воды в первом массовом водоканале не стоит даже одной копейки. Так какую ж ты воду подаешь? Ты ты хоть раз вспомнил за это? Да, я эту воду тоже пил. Если вас не могут. Просто ты в стольнице не выходил, чтобы эту воду пил. Будь ласка, хоть. Голова громадской организации Венерального места Юрьевича. Я вас, Сергей Васильевич, я... Мы ему да, но у нас была проблема с выплатой зарплаты. Я его достал, пока наш человек не получил получку. Спасибо ему. Но почему вы возмущаетесь, а не ходите, не достаете там же? Вот так же нет, чтобы вас, пока получку не было выплачено. Выплатили получку 25 тысяч за должность. Спасибо. Да. Это 25 тысяч. ...по заработной плате, ну, порядка вас, мы не на начало прошлого года. На сегодняшний день мы выплатили практически все задолженность, осталось 200 тысяч. Причем я вам ответственно скажу, что заберяю, это если кто хочет рублей, в течение всего можете ой, проверить полнотею ни одной копейки денег на повышение заработной платы или сумму бюджета мы не получили. Мы не получили ведь он хочет. Я наши деньги, которые мы сдавали в течение десяти. лет. Тариф на воду на сегодняшний день но покрытый на 56 500. Это, не тариф. Не, это не тариф, это выплаты с биржи, 504 да. гривны, минимальные. Я не за вас говорю. Я разумею, что я отримала ваш лист. Я отримала вашу заяву, я тебе на мое имя написала. Где ответ? Я, я маю певний термин для того, чтобы разобраться ситуацию. В России, в с этой ситуацией. Я, я, я звонила Вам я не писала, лично. Ви на урядову лінію звертаєтеся, да. але не забувайте одне, що всі листи, які ви посилаєте на урядову лінію, вони приходять до міста. Я к вам прийду ще раз. Будь ласка, я під'ясню на пенсії. От в мене просте питання. Якщо ви, ви говорите, що <песувач> на мікрорайоні з другому ви знаєте?

Чим цукрові завод відрізняється? А тим, хто наші знають економічного фруктового змінилися, змінилися колодець. Ми з вами виросли в Радянському Союзі. Коли виконувалися і дотримувалися закону. Я не вийду, я працював з комісією.

Что будем принимать если это выделим? можно сейчас минуты, ты знаешь? А? Дело в том, что вот сейчас все вопросы тарифной политики регулируют только национальная комиссия. Вот а по по Вопрос поднятия тарифов всего. заранее планируете. Нет, можете. А когда э, реально оценили э, обстановку, нет, отказались. Поверьте от мне, поверьте, это да, не хорошо. 1 июля поднятие тарифа. Да нет, да, да. но я, я приношу из с... что будет с 1 июля? Нет, ничего не будет с 1 июля. Потому что вы решение не будет с 1 июля. А, а, Жители района Коротенко не требуют. С ним разговариваем. Господин Шурко, район Короченко, я от имени всех жителей. Да. Четвертые и пятые этажи по полгода не, не имеют воды просто. Ну, я живу, Господин, я тоже в то микрорайоне, но не Коросенко, а да, Гордейск. Живу, живу в на четвертом этаже. И тоже, когда у нас возникает проблема с подачей воды с второго подъема, да. когда у нас есть аварийная ситуация на, на полгода? Да. Ну почему по поводу? На Я вас три дня назад приглашал покупаться в воде в грязной, в коричневой. Вы не приехали, вы врете. На мою ла ла Сашка, ну что смотрели, что Действительно ли у нас фекалии попадают в речку? Да, или у нас действительно очистные наши ну, працюли? Ну, вы прекрасно знаете, вы были вместе со мной на этой экскурсии, которая с вами да, были, да, да, вот да. Э, да, у нас есть две проблемы дюкер. Э, дюкер это подводное сооружение, да. это труба, которая проходит в одну реки э, с насосной станции Южная на Начинается сооружение канализации, которая находится на территории Рушинского сельского седа. У нас это Юкеров на варивне. Еще в 2011 году был составлен проект на реконструкцию вместе с насосной станцией. К сожалению, мы мы тогда вернее, выиграли грант, Мы должны были получить 780 тысяч гривен. Местный бюджет, свои обязательства полностью выполнят, Он из этого проекта все э, обеспечит. К сожалению, деньги из державного бюджета тогда не Этот проект остался на месте У нас есть проблема с этим бюджетом, и ничего нового э, из того, что там мы видели, ну, я не увидел, это раз в три. Я не увидел тех ужасов, о которых говорили, и мы там ждали сколько? сколько часа два? Да я видел телевизор. Я видел. Я хочу вам сказать, что на сегодняшний момент я знаю, что было совместное заседание райдерской администрации городского э, руководства города в Рубчевском сельском совете. Я думаю, что на ближайшей сессии вопрос финансирования ремонта этого бюджета, ну, коллеги депутаты, если поддержат, то будет еще.